В эфире программа «Актуальное интервью» в студии Дарья Короленкова. Здравствуйте. Борьба с незаконным оборотом наркотиков в Якутии находится под особым контролем прокуратуры республики. Прокуратура координирует деятельность правоохранительных органов по выявлению наркопреступлений, поддержанию государственного обвинения в суде, а также проводит надзор за законностью расследования уголовных дел в данной сфере. О противодействии преступлениям, связанным с незаконным оборотом наркотиков, мы сегодня поговорим. Наш гость в студии Сергей Губин, первый заместитель прокурора Республики Саха-Якутия. Здравствуйте, Сергей Анатольевич. Здравствуйте. Много ли преступлений в сфере именно незаконного оборота наркотиков у нас совершается в республике? По итогам 2025 года зарегистрировано порядка 3000 преступлений. За прошедшие 5 месяцев цифра составляет 155 преступлений. Из незаконного оборота изъято 7 килограмм наркотиков в этом году, по прошлому году свыше 15 килограмм. А как это выглядит статистика в масштабах, страны, если... В целом, из-за транспортной, так скажем, доступности Якутия в этом плане выглядит благополучно, но правоохранительные органы работают активнее, чем в целом по стране, и доля преступлений, которые выявили правоохранительные Якутии от общего массива преступлений, составляет порядка 20%. Какие способы используют преступники для приобретения или сбыта наркотиков? Последние 5-7 лет в основном используют современные технологии, интернет. Это так называемые закладчики. То есть, если раньше наркотики передавались из рук в руки, оплатили, то сейчас сетевые преступные организации, руководство этих организаций зачастую может осуществлять свою деятельность за рубежом, координировать, и целая схема, сеть преступников. Начинается эта сеть от рядовых закладчиков, которые за плату относительно небольшую закладывают по городу закладки. Затем идут межрегиональные курьеры, которые в республику различными видами транспорта доставляют более крупные партии, которые уже расходятся между закладчиками. И, соответственно, деятельность закладчиков, перевозчиков, руководят их деятельностью так называемые операторы, которые через интернет направляют в регионы нашей страны закладчиков, оплату производят, координаты закладок скидывают в интернет-магазины. И простой потребитель сейчас наркотики приобретает фактически через сайты интернет-магазинов, используя VPN. Соответственно, производит оплату, получает координаты, поднимает закладку. То есть из рук в руки наркотики сейчас не передаются. Соответственно, деятельность законспирирована, элементы защиты электронной существуют, и все поставлено, так скажем, на поток. Поэтому выявление этих преступлений, особенно руководителей, организаторов этой преступной деятельности, весьма и весьма сложно. Это последние несколько лет или всегда? Это уже больше 10 лет, наверное, так происходит. Чем больше интернет входит в нашу жизнь, тем больше эти технологии применяются в различных сферах, в том числе в интернет-наркоторговле. Интернет-торговля не стала исключением, так скажем, при применении высоких технологий. Сергей Анатольевич, как много потребителей наркотиков, их распространителей задерживается правоохранительными органами и привлекается к уголовной ответственности именно у нас в республике? По итогам 5 месяцев количество выявленных преступников 99, из них половина это как раз наркосбытчики, и другая половина это потребители. По итогам года эта цифра составляла 216 человек. И опять же здесь 50 на 50, 50 закладчиков так называемых и потребителей. Соответственно, по статистике, начиная с 2017 года, количество зарегистрированных наркопотребителей, которые страдают диагнозом наркомания, по данным Минздрава, снизилось на 3%. Если раньше это было 2200 человек примерно, то сейчас цифра это может составлять порядка 1700. Но, полагаю, это может быть связано не столько с какой-то там работой, а с новыми видами наркотиков, которые зачастую не оказывают сильного такого воздействия, так что человек не сразу может попасть на учет их к врачам, либо выявить при выявлении, анализ показать наличие наркотиков в крови. А кто чаще всего потребитель? К сожалению, и потребитель, и молодежь, понятно, что все возрасты здесь, но поскольку современными информационными технологиями в основном молодежь обладает, то как раз основные, так скажем, клиенты правоохранительных органов – это лица молодого возраста до 30 лет.
А вот курьерами тоже молодые, получается? Как раз-таки молодые, и только в этом году мы направили в суд уголовные дела, два разных уголовных дела, где фигурантами дела стали молодые девушки, которым только исполнилось 18 лет. То есть они только входят в взрослую жизнь, тут же идут осуществлять закладки и попадаются с небольшим весом, поскольку это сбыт и очень тяжелый вид синтетического наркотика, то 7-8 лет лишения свободы, реальной колонии, эти девушки, к сожалению, получили. Поэтому я хотел бы наших телезрителей предостеречь, чтобы повнимательнее работали, общались и следили за своими детьми, потому что кажущийся легкий заработок, 1000 рублей там, за одну закладку, он оборачивается, что у нас средний период работы закладчика 7-14 дней, правоохранительные органы выявляют, и такое лицо оказывается за решеткой. Это вот без условного освобождения, да, 8 лет? Сбыт исключительно реальный срок, поскольку тяжелый вид наркотиков. Потребитель еще может в первый раз получить условный срок или какую-то меру, не связанную с лишением свободы, а сбытчик получает реальный срок. А за хранение наркотиков тоже такой же срок? За хранение наркотиков срок меньший. Все зависит от количества, опять же, которое человек хранит. Там срок от 3 лет лишения свободы и до 15 лет лишения свободы. Независимо в каких объемах, да? Зависимо, как раз такие сроки зависят, какой объем наркотиков. Если там марихуану обнаружили, то есть и человек ранее не привлекался к уголовной ответственности, ну, соответственно, маловероятно, что в первый раз человек попадет в колонию. Но если повторно и какой-то тяжелый вид наркотиков, то здесь более серьезные последствия. Реальное лишение свободы. Сергей Анатольевич, а теперь поговорим о распространителях, да, наркотиков. Кто чаще становится закладчиком и какое наказание предусмотрено? Ну вот повторим еще раз. Да, мы как раз это проговорили, это в основном молодежь. И сроки, опять же, зависят от количества и вида наркотиков. И сроки начинаются от 7 лет лишения свободы до пожизненного лишения свободы. То есть тяжелый вид наркотика, синтетика от особо крупный размер 200 грамм, это уже пожизненный срок лишения свободы рискует получить человек, который, допустим, осуществляет перевозку. Такие в практике правоохранительных органов факты существуют, когда мы выявляли такие веса при перевозке. А вот те, кто продает в интернет-магазинах, бывают ли в республике, в регионе? Только в этом полугодии за 5 месяцев вскрыли 3 магазина, которые удалось пресечь деятельность таких распространителей. Но это местные локальные магазины. То есть, так, чтобы для понимания, существуют платформы, которые, к сожалению, какими-то методами там, цифровыми не удается правоохранительным органам закрыть. На этих цифровых платформах человек создает локальный магазин, набирает закладчиков и как оператор модерирует эти закладки. В прошлом году удалось пресечь деятельность фигурантов, которые осуществляли работу свою на территории Нерюнгри и Алдана, а также Коми, Воркута и еще несколько субъектов Российской Федерации. Также создали более такой крупный магазин, пресекли их деятельность, изъяли в квартире 25 миллионов рублей выручки от наркоторговли. Ну, соответственно, фигуранты, порядка 10 человек, были заключены под стражу. Если вспоминать прошлые года, то около 3 лет назад удалось по электронным следам выйти на молодого человека, который, сидя в своей московской квартире, организовал сетевой сбыт на территории всего Дальнего Восточного региона в особо крупных размерах. То есть применил все средства конспирации, электронной защиты, все VPN и так далее. Но правоохранительным органам, сотрудникам Федеральной службы безопасности как раз по электронным следам удалось перейти к нему в квартиру и изъять доказательства наркоторговли. Без наркотиков, а именно по электронным следам, по компьютеру. И суд с участием присяжных заседателей вынес обвинительный вердикт, и там молодой человек получил 20 лет лишения свободы. Вот какие меры принимаются правоохранительными органами, да, для борьбы? Ну, здесь целый комплекс мероприятий. Это, во-первых, я уже осветил, это пресечение этой деятельности, когда эффективно отрабатывать в течение недели закладчика, который прилетел, а очень часто прилетают не только местные, значит, молодые люди, но и из других субъектов Российской Федерации, как правило, прибывают, поскольку в Якутии стоимость одной закладки достаточно высока, как раз из-за того, что правоохранительные органы эффективно отрабатывают. Но это, конечно, не ограничивается этим. Также большой комплекс работ по профилактике происходит, когда мы выходим в учебные учреждения, в вузы, в школы,
значит, разъясняем и законодательство, и иные, так скажем, меры. Ну, и, в принципе, вот именно комплексная такая работа, пресечение и профилактика, она приводит к каким положительным результатам, которые мы на сегодняшний день в республике имеем. Сергей Анатольевич, расскажите, пожалуйста, а вот те, кто вот курьеры, да, те, кто потребляет, чаще всего это с каким сроком они работают, вот, чтобы как-то замотивировать и объяснить телезрителям, что вот это плохой заработок и долго вы не проработаете. Это Сроки, чаще всего. еще раз скажу, что сбыт наркотиков, как правило, это не как правило, а 100% реальный срок лишения свободы получает. И поскольку наркотики это не просто, как я уже значит, рассказывал, из рук в руки передаются, а человек вступает в некую организацию, то есть в структуру, она электронная, но там есть свои правила поведения. Человек представляет там, допустим, свой паспорт, принимает правила поведения этой организации. Здесь речь идет уже об организованной преступности, и параллельно со сбытом фигуранту вменяется статья 210 Уголовного кодекса. Это участие в организованном преступном сообществе. А там еще отдельная статья идет от 7 до 15 лет только за участие. Поэтому сроки достаточно весомые. И здесь говорить о том, что я сегодня заработал там 15-20 тысяч рублей, а завтра получил 15-20 лет лишения свободы, ну, наверное, это самое. Ну и плюс, конечно, надо понимать, что синтетический наркотик, это всем известно, это разрушение чьей-то жизни, это медленное убийство человека, то есть не просто наркоторговля, а если там марихуана, там можно на ней там продержаться какое-то время, то синтетика, особенно у нас лаборатории активно работают, иногда ошибки в формулах допускают, когда человек может сгореть там за неделю, поэтому тот человек, который вдруг по каким-то причинам, там, мало денег и так далее, решается пойти на такой заработок, и он как бы этого наркомана не видит, и все как бы происходит дистанционно, шито-крыто в интернете, то надо понимать, какие последствия вы своей деятельностью достигаете, сколько человек уходит в могилу через неделю после употребления тяжелой синтетики, ну и какой срок ожидает, поэтому надо думать, и родителям надо думать и работать с детьми. Спасибо, Сергей Анатольевич, что сегодня к нам пришли. Действительно, было интересно. Спасибо. Я напомню, это была программа «Актуальное интервью». До встречи в эфире.